Еще вот кокос есть. Кокос может тоже этой пилой распилить. Сейчас попробуем. Трубочку здесь не получится вставить, но пойду вылью в стакан. Очень вкусно. О, надо же, я думал, дерьмо дерьмом будет. Кокос прям освежающий. Вот такая пила, с помощью которой можно добыть вот эти кокосы вон с этой пальмы. Доброе утро. Сегодня очень дождливый день. Я спал в носовой каюте. Это просто нереальный кайф. В 8 утра поднялся. Я вообще хочу вставать здесь затемно. Сегодня дождливый день, сиеста не ожидается. И я думаю, что буду работать весь день. А может быть и нет. Бог его знает вообще. Хрен. До отъезда механика еще недели 3. Единственная проблема, что дорого стоять очень тут. $30 в день. Стоянка лодки в рабочей зоне. Но за остальное я уже заплатил. Поэтому отступать некуда. Впереди работа. Микроволновка, тостер, чайник, кофемейкер, но нет плиты, поэтому здесь приготовить можно только яйцо в микроволновке, что получается, кстати, офигенно. Что-то типа сваренного в смятку яйца, точнее в мешочек. Он только там начинает взрываться через какое-то время. Дальше что я на завтрак выбрал? Индейка, чуть-чуть подкопчен. Вот, все. Яйцо взорвалось. Вот, надо еще чуть-чуть. $4. Большое количество классного мяса. 1 паунд, то есть полкило. Здесь сыр типа индейский, не понимаю, написано cook and cheese, типа его готовить нужно, наверное. Рисовый пудинг, флан, крем-карамель. Вот, я делаю тосты. В общем, вот так вот, очень мило. Очень, гораздо лучше, чем я ожидал. А теперь готовимся к извлечению двигателя. Я сейчас буду изготавливать деревянные опоры на корпус, чтобы, опираясь на них, мы достали двигатель и не повредили корпус. Ну, обычный порядок на штурманском столе пока еще. Здесь обычный беспорядок. Подбираться к двигателю начинаю. Во-первых, мне совершенно непонятно, как его отсюда вынуть. Потому что у него, ну, по ширине, вот я замерил, он в дверь проходит. Но высота, вот высота двигателя, если от потолка взять, то он как бы вот до сюда. То есть, я просто не понимаю. Все в саже, в смысле в остатках от ремня. Запишу, к движку нужно заказать еще и ремень. А, и у меня есть ремень. Volvo, по-моему, на нем написано. Вот, оригинальный, но он один остался новый, поэтому, конечно, еще нужно заказать запасную сторону. Потому что не хочется в океане остаться без вообще генератора электричества, правильно? Пайолы. Вот с чем нам придется иметь дело в ближайшее время. Масло в двигателе присутствует в большом количестве. А это все что тогда такое, пиздец? Так. О, я знаю, где находится. Сейчас я пойду расскажу вам. Замечательное место, куда я буду сливать это старое масло, а также старое топливо и так далее. Может быть, я даже сейчас схожу туда и отнесу свое старое топливо. Погнали. Вот рядом с Мариной есть вот такой сарайчик для ресайклинга. То есть здесь использованное масло, отработка. Здесь фильтр, как мне объяснили. Сюда дизель старый можно слить, сюда старый бензин. Сюда тоже фильтры, сюда масляные всякие тряпки, абсорберы. Только так, никаких полотенец бумажных. Сюда можно bilge water, как говорится. Взял пустую канистру, такую как эта, и принес полную, такую вот как это. Я вот туда вот сейчас залил все, что выкачал из трюма. И даже сюда добавил свой ржавый баллончик от газа. Вот такая вот удобная Марина, такая отличная. А то порой, ну, чаще всего не знаешь, куда слить это старые все эти нефтепродукты. Ну, не под дерево же тихонько, правильно? Одевать их некуда. А просто солярка, бензин, все, что у меня стояло здесь 3 года в канистрах, это, конечно, уже негодное топливо, нужно менять. Нарыл там в мусорке 2 вот таких вот абсорбера.
Каждый из них стоит там $15 в Вестмарине, а эти почти что ничего не впитали. А зачем загрязнять окружающую среду, когда можно позаботиться об экологии и использовать один абсорбер дважды. Тем более, что в первый раз он был почти не использован. Теперь передо мной, я даже рабочую одежду уже надел, передо мной вызовы, как говорится. Вот это вот вызов номер 1, вот это вот все вызов номер 2. Вот, там наверху вызов номер 3, это чистота корпуса. И, в принципе, моя лодка в гораздо лучшем состоянии, чем многие, которые здесь стоят. Все, вперед, откачивать масло. Руки делают. Полотенца бумажные, вот эти вот, они не предназначены для масла, на самом деле. Они уже перестали впитывать. Вот так. Бросаю сюда этот абсорбер. Пусть абсорбирует себя. Это трюмная помпа электрическая, это заборник ручной трюмной помпы, вот это шланги электрической помпы, ручной помпы. Все это в масле, внутри там везде масло. Это вот поплавок. Должен включать автоматом эту электрическую помпу, откачивающую воду, если вода набирается, да. И я, наверное, не буду больше уже возиться с маслом до извлечения двигателя. Когда мы вытащим двигатель, я буду вычищать всю поверхность, весь трюм туда, вплоть до задней части. Вот это все будет намываться. А двигатель мы уже сегодня прикинули, как вынимать вот через эту вот дверь с помощью устройства, называемого таль. Классический подъемник морской. Я не знаю, как это выглядит. Но сейчас я пойду готовиться к подъему двигателя. Мне нужно нарезать деревяшек там и так далее, подготовить место. Все. После этого буду мыть уже палубу сверху и еще смотреть, как палубу делать, потому что сегодня меня Леша еще проконсультирует по гель-коуту. Гель-коут — это gel-coat. Как бы то, чем покрыта лодка. Вот эта вот белая поверхность, это все гель-коут. И у меня есть участок палубы, потом покажу. Угу. Прикольное заведение, буду сюда потом сходить. Нам нужно заправить газовые баллоны. What kind of prop is a regular jar? Small one. You have it now? Because the thing is that he doesn't refill the ones that are like for food trucks, and some people bring them in and we don't refill those. Did it? Yeah. Okay, if they did it, then yeah. Okay. Yeah. All right. О, прецедент работает, да? Да. Что это за баллон такой? Это вообще 4,25. 4,25, а у меня, по-моему, 7. Все работает. Работает электронный предохранитель, который включается вот здесь. Работают все краны, работает плита. Вот сейчас я буду выключать данный выключатель, плита. И посмотрим, уйдет ли газ. Все, горение прекратилось. Прекрасно. Все, могу готовить. Копаясь на лодке в поисках какой-то запчасти, вот там вот обнаружил вот это. Я вспомнил, у меня же тут укулеле было. Посмотрите, открываю чехол. Настраивать не нужно. Это еще с 2015 года запасы еды. И здесь тоже запасы еды. Я сейчас это, наверное, почти все буду выкидывать. Это полочка с нашими реликвиями, сокровищами. Здесь барабан, флаги, пиратский флаг, книжечки. Потом я думаю, а вот это вот что такое? Дай-ка я посмотрю. Знакомый, но не помню, что внутри. А это... И тут я вспомнил. Это мне в 2015 году, перед отъездом сюда, подарил отец. Это компас с цепочкой. Перепелка это или кто? Индейка. Ну она тощая какая-то, вон. А это смотри. девочка. не есть, блядь. Это девочка. Ага. Блядь, она летает? А еще? что, и Слушай, летает? я никогда не Блядь, видел, чтобы они летали. я никогда тоже не видел, чтобы летали. А, слушай, может, дикие летают?
Зайцы еще дикие ходят, только что видели. И по ночам какие-то животные по Марине шарятся постоянно. Опоссумы есть тут? Опоссумы есть, и эти есть. Как его? Койоты. Койоты, да. Это старомодный мобильный терминал для оплаты по банковским картам. Вставляешь это в телефон, да, я записываю видео об этом. Вставляешь телефон и прокатываешь карту магнитной полосой, типа Apple Pay прошлого века. До сих пор работает, можно подключить. Здесь мандарины растут. Так. Вон они желтые. Я туда не могу забраться, там забор проволочный. Да? И там где-то пожрут еще, как змея укусит. Да. Но мысль у меня такая была. Если увидишь резиновый ремень, больше 90% что это будет змея. А я его ногой это самое так И уехал, да, в кусты? Взял эту самую ножку куриную кушать, да? Да. Ко мне сразу пришло 3 птицы белых. Знаешь, как на курей похожи, только с клювами такими. Русские своих не бросают, ну в смысле не русские, конечно, там ребята украинцы, но тут они русскими называют всех выходцев из Советского Союза, скажем так. И подогнали мне сейчас, я пришел к ребятам с проблемой, говорю, нечем MacBook зарядить. Они такие, раз, поехали мы на склад на машине, достали вот такую штуку в пленочке, я, короче, сейчас буду заряжаться. И главное, вот это вот, то, чего мне так не хватало, мыть корпус. Вот это вот. То, что нужно для моего случая. Сейчас буду так фигачить это все. Вот у меня есть ведро со щетками. Это новое, вчера купил, старое. Вот эта вот коричневая часть, это работа, которую мы сделали в прошлом сезоне, 3 года назад. Закрыли палубу, она твердая. Разница поразительная, белизна, да, это только просто я мылом чуть-чуть потер. Может быть, буду работать хлороксом. Это хлорка, короче. И тут вообще все будет белоснежно. Ладно, в путь. Завтра будем двигатель вытаскивать. Я уже подготовил здесь опоры. Будем через эту дверь вытаскивать целый мотор. И его тоже делать, полностью вообще обслуживать. Это стрёмно, что-то очень много работы. Мотор лодочный, генератор бензиновый. И все это нужно обслужить, проверить. Грот, как и раньше, в отличном состоянии. Все в порядке. Но я буду его сейчас снимать, чтобы использовать гик для подъема двигателя отсюда через этот люк. Доброе утро, 4-й день. Проспал 9 часов вместо 7, как планировал, поэтому сейчас выполню челлендж, как скинуть грот за 10 минут. Ну, мне это, в принципе, не критично нужно, но я попробую. Вот что. Нахрен такие челленджи. Ихтсмен никуда не спешит. Потому что куда ему спешить? У него есть вселенная, вечность, время, лодка. Ну какие тут... Все эти время, деньги, это всего лишь цифры. Да, это ресурс. Но я не буду сейчас в спешке снимать грот. Потому что я не хочу вообще ничего в спешке делать. Все, я иду заваривать чай. Сейчас у меня скайп. Потом все остальное. Чтобы запомнить, по правой стороне на утку заведена вот эта веревка, которая, собственно, набивает нижнюю шкатулину грота. Дальше. К кольцу на гике вот здесь вот привязаны 2 рифовые веревки. Проходя через кольца на полках грота, проходят через блоки на левой стороне гика. Это на утку заведена. А это привязано вообще вот сюда. И выну грот вот здесь. Так, правильно? Красавица, поселилась у меня в гроте. Смотрите, какая красивая лягушка. Одна из самых стебовых вещей, которые я нашел на лодке. Я нахожусь в моторном отсеке, и чтобы снять двигатель, мне нужно в первую очередь отсоединить вал винта, вот эти 4 вот болта, и отдать вот эту вот часть назад. И они, конечно, не берущиеся. Блин, болты вечно там, походу, стояли. Еще, когда я начинаю их крутить гаечным ключом, начинает крутиться весь вал, поэтому весь с винтом. Поэтому это практически сначала кажется невозможным. Я сейчас поставил под пропеллер упор специальный, чтобы не прокручивался, во-первых. Во-вторых, друзья дали мне газовую горелку, чтобы нагревать старые болты. При нагревании они расширятся, потом остынут, и их будет проще открутить. Потом молоток. Еще дали такую-то матерь.
где она там? Что, в общем, молотком по ней бить. И по болтам. Ну и ВДшка, конечно, ну и бог в помощь. Важно просто взяться хорошо и упереться вот с помощью вот такого инструмента, который у нас на лодке уже давно был. Я просто без труда стронул 4 болта, потому что снизу под лодкой я упер в пропеллер, поставил подпорку, которая не давала ему вращаться, и все. Настало время вот этого ключа и вот этих вот гаек. Опорный болт двигателя. Допустим, он никак не откручивается, тут мало места, нет рычага. Значит, можно постучать по болту молотком и через такую-то вот матерь, чтобы разрушить структуру ржавчины. Потом можно нагреть пропановый баллончик $2-3, и вот такая штука $50. Вот она горит. Но важно иметь рядом огнетушитель. У меня вообще тут полный трюм масла, конечно. Премию Дарвина получать здесь никто не собирается. Ну и важно, конечно, в тех же целях ВДшку можно применить, но только после нагрева, да? Так, погнали. Хорош. Там дымится уже все. Ну-ка. Опа! Так он сам открутился. Блин, я тупой, я перепутал. Это был не тот болт. Я показывал не на том болте. Вот у меня левый застыл. Все, повторяем на том, который застыл. Это последний болт. Все, и в принципе, после этого уже можно отсоединять электрику и шланги от двигателя и поднимать его. В откручивании болтов вся проблема в том, чтобы взяться. То есть правильно поставить все ключи и хорошо приложить усилие. И это далеко не всегда легко сделать. Всегда что-то мешает здесь. Вот эта стенка, здесь маховик, да, как бы не подлезешь. Это как секс. Еее! Стронулся. В общем, работаю с двигателем в моторном отсеке. И заметил, что второй аккумулятор, более старый, вот этот вот, греется. То есть клеммы у него довольно горячие. И сам он такой есть горячий, еще чуть горячее клемм. 3 дня он стоял у меня только на зарядке, без потребителей. Я решил подключить к нему потребители, запараллелил со вторым аккумулятором. И он начал издавать звуки, как будто в нем что-то кипит внутри. Очень что-то стрёмное. Буду я его скидывать сейчас с лодки. Скажите, кто что думает по этому поводу. В общем, есть люди, которые говорят, что в Америке и в магазинах еда плохого качества. Я видео записываю. Типа плохого качества, еда. Вот посмотрите, этот магазин, в деревне у нас, короче. Ближайший просто к Марине магазин. Это вот такой ассортимент мяса парного, никогда не замороженного. Ну-то ладно еще. Вот оно еще лежит вот здесь. Вот такое вот вообще по специальным ценам. Всякие всевозможные, просто нарезанные во всех видах куски. Дальше крабовые ноги, креветосы огромные. То есть, как бы вы с чем сравниваете, когда говорите, что в Америке плохое качество еды? Хорошо, допустим, вот эта колбаса, она не очень хорошего качества, да? Но это означает, что у каждого здесь есть возможность купить, даже у бездомного, насобирать мелочи и купить себе вот такую вот на день колбасу. Тут, короче, у меня нет слов. И дальше все в таком духе. Я даже не буду показывать, уже 1000 раз все видели ассортимент американских магазинов. Это, конечно, от роскоши. Если ты понимаешь, о чем я говорю, то как бы, в России или где-либо еще такого вообще нет. Это правда. То есть, в принципе, вообще не... То есть, такой кусок можно где-то найти, он будет стоить, наверное, $80. Все, а потом мы его порежем. Я помню, на Даниловском рынке 5500 килограмм вот за это. Да? Такая, 5, не знаю. то есть, это $80 килограмм. Пятый день. Сегодня всю ночь и весь день идет дождь. Может быть, вы слышите, как он капает. Я занимаюсь заказом запчастей. Запчасти — это не так просто. Это вам не в магазине «Авторусь» подойти к менеджеру и заказать запчасти на свою иномарку. Нету рядом дилера никакого, и они все где-то в других городах. Нужно или ехать к ним, заказывать лично, либо онлайн. А чтобы онлайн заказать, нужно быть механиком профессиональным, представлять свой бизнес и заказывать запчасти на имя какого-то механика. То есть я, вообще не понимаю. Слава богу, у меня ребята здесь имеют какие-то аккаунты, завтра мы, может быть, поедем.
в Форт Лодердейл лично заказывать запчасти. А пока что я пытаюсь разобраться. Может быть, на eBay дешевле. Буду сейчас с этим разбираться. В общем, из 5 нужных мне запчастей, это уплотнительные кольца, резинки всякие, в общем, довольно простые вещи. 3 из них имеются на eBay только в Белоруссии. Там даже моря нет. Почему в Белоруссии? А еще eBay считает доставку, каждая из них в отдельности. Вот они, 3 одинаковых. Раз, два, 3. Доставка $27 И он мне накидывает доставку всю, каждая деталь отдельно. Эти запчасти из Беларуси доставляются в течение месяца, поэтому меня это по-любому не устраивает. Вот школа заказов на eBay. Дождливый день. День для того, чтобы сделать все то, что я откладывал в погожие дни, работая на лодке, а именно стирка. Довольно внушительная камера, может быть, все туда влезет, все, что я принес. Может, я мало принес? $2 сюда. А квотеры всегда коплю, откладываю в отдельную копилку на стирку именно. И сушка. $1.25. Порошок. Это не сухой порошок, а вот такой вот жидкий детерджент. Его нужно сюда прям наливать. Немедленно начала. Отлично, пойду обедать. Время 21 час с чем-то. Весь день шел дождь. И, в общем-то, сейчас он тоже продолжает идти. Я работаю над двигателем. В общем, те, кого я звал, и те, кто отказались приехать, правильно сделали. Представляете, в каких условиях бы оказались сейчас. Почему я, собственно, в такой ночи уже что-то делаю? Потому что завтра мы будем вынимать двигатель с утра. Я надеюсь, что мы будем это делать. Во всяком случае, это стоит в расписании. Я хочу успеть. Однако все шло не так гладко. Не все болты хорошо мне поддаются, скажем так. Ну и плюс еще я сегодня немножко потратил время на уборку. Чуть больше, чем хотелось. И стараюсь не терять времени, двигаться вперед. Что ж, еще 21 с чем-то, не так уж поздно. В общем, это все такая челлендж-история для меня, руки в масле. Ну, не по локоть, конечно, пока, я все-таки не капиталку делаю, там просто болты откручиваю. Ну, это и есть настоящий яхтинг. В всяком случае, первоначальный этап, подготовка, работа. Нет, конечно, последуют, я надеюсь, и моря, и океаны, и прекрасные острова. Но пока так. Я немножко устал уже извлекать двигатель. Извлечение заключается в том, что нужно все отсоединить. Тросики, проводочки, топливный провод я еще не приступал. Там провода, большие болты, фланец. Это все очень ржавое. Я уже сорвал основной болт с плюса соленоида стартера. Нужно будет заказывать новый. Не сорвать его я не видел вариантов. Просто крутил и крутил. Тут все откручивается. Что-то откручивается, что-то срывается. Обычное дело. Возни, конечно, просто нереальное количество. Вон гаечка снизу, главное, чтобы не выпала, чтобы не потерять. Опору освободил. Так, теперь вон там окончание тросика, он отвечает за уровень газа. Ну что ж, я все отсоединил вот в этой линии. Вот он двигатель, все провода, шланги в стороне, все помечено, где что было. С этой стороны тоже все отсоединено. Болты откручены, вот здоровые. Единственное, что мешает вынуть двигатель теперь, это деревянная крышка. Вот данная, потому что, может быть, у нее упрется. Ладно, буду отсоединять. Да, пошел. Вперед движется. Нет. Поднялась. Корма только поднялась. Разворачивай его. Вот так вот, да, разворачивай. И мы его опускаем. Да, потихоньку. Нет, ты стрелки можешь повернуть? Говорю, вот так? Да, вот так вот. Ну, только трубкой надо было в другую сторону. Попробуй. Я пущу, ты отдашь лапу от двигателя. Не понял. Лапу от двигателя. Видишь, лапа где к двигателю крепится? Да. Я пущу. Стой. Я держу, блядь. Что-то потекло? Солярка может быть потечь. Тебя оттягивай. И уже мы не можем повернуться, да? Или еще можем? Можем. Маховиком сюда. Можем, Можем. давай.
Знаешь что, мы не снимем вот так. Давай его вниз. Хорошо. Вниз надо маховик снимать, все навесное. Генератор надо снять, маховик снять и может быть снять и саму коробку. Надо коробку отдать внизу. Без коробки он выйдет на улицу хорошо. Также надо будет собирать обратно все внутри. Потому что так мы его не вытащим. Чтобы я нахер еще раз в это ввязался. Это, блядь, гораздо сложнее, чем я предполагал. Это просто пиздец. Ну, естественно, он не вылазит. Леша говорил, типа, вот, я сначала боялся, как двигатель вытаскивать, а потом Толя так вытащил, что, типа, я перестал бояться. Это я, да? Да, он отзыв давал. Я его по частям вытащил. А, ну по частям. Понятно. Нахер я в это ввязался? А что бы ты делал? Да... Заплатил бы кому-то? Нет, не стал бы вынимать. Ты видел, в каком состоянии все? Ну, внешний вид, ладно. А сальники... А сальники ты не поменяешь, если не... Может отменить это? Может быть, нет? Не, уже все нахуй. Хорошо, смотри. Что сейчас делаешь? Убираешь стартер, ставишь ступеньку и давай откручивай коробку. Хорошо. За час открутишь? Не, я сейчас не буду делать, я заебался. Ну хотя бы, блядь, стартер убери, чтобы ступеньку поставить, или этот люк закрой. Я, как человек преимущественно умственного труда, всю жизнь удивлялся, почему же рабочие на заводах, всякие механики, рабочие у станков матерятся и пьют, как сапожники. Почему они столько матерятся? Ну, казалось бы, специалисты, квалифицированные, разбираются там в двигателях, в станках, в машинах, в механизмах, в теории и практике. Почему столько ну вот мата и, главное, почему они пьют? Пьют. Сегодня я начал понимать. Вот это не пролезло в люк и остается со мной здесь жить. Скидывай, говорит, трансмиссию, коробку скидывай, генер скидывай, там эти трубочки открути. За час сделаешь? Я такой, нет, я буду отдыхать. И как только он ушел, я вот сюда привалился, вот к чему было. И сейчас просто полчаса лежал, и руки мои как каменные бревна деревянные. В общем, не приезжайте ко мне. Я живу с двигателем. Двигатель — это сердце яхты. Вкратце о том, как, собственно, двигатель поднимается. Вот эта цепь приходит на таль устройства, которое подвешено к гику на довольно прочном. Это пожарный рукав или какой-то просто рукав, короче, очень прочный. Сам гик укреплен дополнительной вот этой вот веревкой вокруг краспиц. Ну и, соответственно, тоже топинант его держит, как обычно. То есть на нескольких веревках, да, от гика вот здесь вот цепь. И как она работает? То есть здесь есть цепь тяговая, что ли, в ведре лежит. И я протягиваю цепь. Ну, а, соответственно, там какая-то передача, и вот эта цепь идет со скоростью гораздо меньшей. Таким образом становится возможен подъем столь массивных конструкций.